войны. Уважаемые ветераны, юное поколение вас любит, ценит, уважает и сегодня приветствует такими замечательными букетами цветов. Давайте поаплодируем нашим малышам, которые спешат вручить цветы уважаемым ветеранам. Я хочу поприветствовать всех, находящихся в этом зале. Я хочу выразить слова благодарности всем ветеранам, всем детям войны, потому что на ваши плечи легло тяжелое бремя восстановления государства. Ветераны, не жалея своих сил, победили в этой действительно большой, великой Отечественной войне, которая была. А вам, детям войны, которые присутствуют в этом зале, на ваши плечи легло восстановление того государства, которое осталось после войны. Действительно, это были очень тяжелые, трудные годы. Люди обратились в приемную партию регионов. И я знаю, что вы получили поддержку, помощь. Вам выплачивают те деньги, которые пообещало наше государство, наш президент. Мы стараемся делать все, что... Значит, начали выплачивать. Вы знаете, хорошо, что начали это делать. Все сидели, говорили, никто ничего не делал. А президент пошел на этот шаг и начал это делать. Поэтому везде во всех новых начинаниях есть какие-то заминки, есть какие-то ситуации, на которые можно впоследствии повлиять. Мы на это влияем и делаем все для того, чтобы вам помочь и чтобы вы чувствовали нашу поддержку и защиту. Я еще вас хочу поздравить раз с наступающим 14 апреля, днем освобождения нашего города, с прекрасным праздником 9 мая. Пожелать вам еще раз крепкого здоровья, благополучия и будьте тем примером, который вы есть, потому что мы действительно должны вами гордиться. Мы гордимся и надеемся на вашу поддержку. Еще раз вас благодарю за то, что вы у нас есть. С праздником вас! Ждавшие в дреме ночей губ любимого,
нежности, ласки. Рвутся молнии белой, гроза полыхает над тишью часов. И, закрыв кулаками глаза, плачет немец, великий Бетховен. У планеты у всей на виду содрогается солнечный гений. Содрогается в тяжком бреду вся Германия, Гёте и гений. Чье-то счастье, чьи-то венки по баронам плывут, повисли, наполняются тростники звонким смехом, девичьим визгом. Гуси выплыли на трубеж, а девчоночка слезы. Мама, мамочка, смотри, ты же лезешь в мою косу.